Всем привет! Вы, как всегда, на канале Альпинка Малинская. Сегодня я снимаю видео. Наверное, это долгожданное видео. Телефон! Блин, ну вот, а? Это вот вылез. Я лучше просто подвину. Блин, вот так спать. И у меня есть плохая новость для самой себя. Я разбила телефон, на который сейчас снимаю видео. Можно меня похлопать. Да, я такой рукожоп, что могу уцепить себе телефон. Я, в общем, была на кухне. У меня телефон был в руках. Я его держала вот так вот. На донышке. Я его держала вот так вот. И он у меня вот так вот соскользил и упал вот стороной вот здесь. Ну, где моя рука, короче, и там сейчас разбито стекло. Ну, потом как будут деньги, мне сказали, что поменяют. Так что я буду ждать. Пока его будут менять, либо мама мне отдаст свой Sony, либо я возьму свой Samsung старый. Он маленький, ну, такой вот примерно. И я ненавижу этот телефон. Да. Еще это не одна новость. Оказалось, что моя одноклассница умеет врать. Очень хорошо. Говорит, что у меня вшей у меня нету. У меня просто перхоть, он говорит, ой, вши, у нее столько там перхоти. Ну, если честно, вши у нее есть. Так что пускай на меня не смотрит. У нее просто мозгов так, ну, мало, наверное. Даже очень мало. Мне, пока я снимаю видео, не очень-то и скучно. Потому что Тошка сидит, скучает, а мне не скучно. Тошка! О. Чуть-чуть развеселился. А сейчас я покажу вертолет. Калицкий летит. Знаете, что такое калицкий? О, вертолетик! Ставьте лайк, если было не видно. Потому что я сама не увидела, как он пролетел. Ну, я сама не увидела, как я это засняла. Так что ставьте лайки, если вы это не увидели. Я вообще такой рукожоп, так что даже лучше не надо просить меня снимать эти видео. Не надо. Сейчас даже телефон упасть может. Ладно. Ой, я пошла. Я теперь буду тут. Вы меня видите, если честно, я сама себя не вижу. Я вижу только... я вижу свое тело. И голову тоже. Но я вижу трещины на своем телефоне. А сейчас... прокататься. Привет. Сейчас я покажу свой двор. Потому что... самое непопулярное видео на моем канале, где я показываю свой двор. И его почти никто не посмотрел. Почти никто. И также я сейчас вам расскажу, или на следующем видео я расскажу, какое видео я придумала следующее. Короче, здесь живет собака, бешеная слегка. Слегка вот бешеная, да, я так уже сказала. Здесь еще растут цветочки. Это говняшки, сапоги. Господи, чем нет? Здесь мы палим костер. Ну и все прочее. Там у нас лежат доски, а здесь гора щебня или что-то. Короче, щебня с песком, и я очень люблю сюда залезать. И спускаться вот так вот, вот так. Прыг, прыг, прыг. Так. Там, короче, забор. Это мой дом. Да. Ну, я с кем-то же живу. Тут самая бешеная собака на свете. Да. А здесь у нас... Что у нас? Как бы так сказать?
Не знаю даже, как сказать. Короче, здесь у нас навес. И там сидит моя бабушка. И куда-то смотрит. Ура! Наконец-то вышло солнышко. И не будет никакого дождя сегодня, как передает это мой телефон. Не знаю даже, что еще рассказать. Так у меня много нет. У меня уже 5 минут длится видео. И в этом видео смысла нет. Ну, только как я разбила телефон, про подругу, которая врет, про Тошку, и как я показываю свой твор. И как бы это все объединить. Я скажу, короче, напишу, название вы его увидите. Да, увидите. А следующее видео выйдет прямо после этого видео. Так что ждите его. Потому что это видео будет выкладываться, но выложится я буду снимать другое видео. И кстати, да. Что? Это в конце надо. И если вам понравилось это видео, ставьте лайки и нажимайте на кнопку подписаться и на колокольчик, который стоит там рядом. И вы не пропустите мое новое видео. Хотя вы знаете, что мои видео будут выходить только в субботу и воскресенье. В каком-то видео я это уже говорила. Да. Ну, иногда, даже очень сильно редко, они будут выходить по будням. На этих каникулах, которые будут весенние, они будут выходить по будням. А летом они вообще будут выходить, наверное, редко, потому что они редко не будут выходить. Это же лето, и все отдыхают дома. Да. И я уже сказала, если понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Так что пока. А неудачные кадры как отредактировать? Ладно, в следующем видео они, наверное, будут. Не знаю. Как я отредактировал видео, хотя я их почти не редактировал на майке. Все, теперь я в куртке. Да. Ладно, неудачные кадры будут когда-то, когда я смогу, пойму, как на моем ноутбуке редактировать неудачные кадры. Да. И, короче, пока. То попрощаться не могу.